А не слишком ли поздно я начала обучаться вокалу? Планируете уход из жизни? Пока не планирую. Говорят, что успешнее стартуют те, кто занимались с детства. Говорят. Вы ведь не мировую карьеру планируете? Как вам сказать? Это я планировала бы с большим энтузиазмом, чем уход из жизни. Придется постараться. Ну, то есть, возможно, все. Как возможно и то, что передумаете, пока будете прилагать весь максимум усилий. Скорее всего, да. Но в целом стартовать в вокале можно в любом возрасте. Каким бы ни был ваш результат, вы в любом случае повышаете собственные качества и ценность. А вот про ценность можно как-нибудь подробнее? Можно. На следующем занятии.